Тихий снег на ветках спит, каждый шаг глухой, как шепот, вязнет взгляд в узорах плит белых троп, уводящих глубь рощи. Елки в шапках, будто страж, смотрят строго, но не страшно. Черный ствол и белый плащ скрыли все, что тревожило вчерашнее. Сказочный зимний лес дышит медленно, дышит мной. Я вдыхаю вонь, небесный холод, и как будто исчез, становлюсь его тишиной. В каждой ветке, в каждом снежном своде